Вот как и обещал, доснимаю. Отдохнули, сготовили, похомячили. Палатка вообще отличная. Сейчас дуги сложила. Прям сложила тамбур. Ветер штормовой. Ну, в общем, все присутствует. Москитная сетка. Все как положено. Ну, палатка отличная. Все это пристегивается там. Вот меня одно смутило. А, вот. Я еще эти завязки не завязал, да? Вот только заметил. Ну так, сейчас выйдем, покажу, что эта палатка, которую я так хвалил, представляет снаружи. Штормовой ветер. Вот он. Сейчас закрою. А то ее унесет к чертям. Вот так ее ложит. Стоит за счет шторм-растяжек. Порывы ветра вообще катастрофические. Просто катастрофические. Даже не представляю, как это все у нас устояло. Ну вот как-то так. Шторм растяжки поставил, держат. Ну, присутствует вентиляционное окно. Сместилось, конечно, вон. Видите, какие порывы ветра, как дергает палатку. Все это сместилось. Палатка отличная. Высота внутри палатки 1,70 м. И еще такой офигенный тамбур. Это сейчас его так задувает. Вот так я. Не знаю, погода вроде позволяет, но ветер штормовой. Сейчас вернусь в палатку и уже расскажу, а то я вышел вообще в одной футболке. Почти раздетый. Сейчас запрыгну. Вот. Так, мы внутри. Палатка просто отличная. Но мы и люстру взяли. Сегодня все. И газ, и поесть, и посуду. И голчонок у меня довольно. Вон, бяку новую купили. До минус 30 комфорт. Хотя сейчас такой погоды и быть не может. А я даже свой спальничек и не раскладывал днем. Вон он у меня в головах остался лежать. Вот так-то. Как-то так. В тамбуре я вот почти в свой рост стою. Вот. Стою в свой рост, можно сказать. Чуть-чуть пригинаюсь только. Окно сместилось вон от ветра. Видите как? Ветер прям штормовой. Палатка сегодня выдержала все на свете. А самое интересное, вот китайцы написали 3000 параметры тента и пола. Пол, да, пол может быть и 3000. А вот тент поболее, наверное. Потому что это все-таки материал рипстоп. И он, мало того, он проклеен. Проклеены швы. И он как бы силиконовой пропитки снутри сделан. Так что палатка просто прелесть. Заходил я в интернет, смотрел, сколько можно взять Аляску бюджетную. Бюджетный вариант Аляски вышел 14 тысяч. Интернет выдал. Это самый дешевый вариант. Были и 40, и более. Не пойму, для кого? Для бюджетных наших олигархов. Бюджетных олигархов, наверное, у нас точно хватает в России. А для рабочего класса бюджетный вариант за 14 тысяч при зарплата в 20. И 14 тысяч бюджетная палатка. Ну, что этот новатур с ума совсем сходит? Вот эту палатку я взял
за 3000. Потому что в ней это бюджетный вариант. В ней отсутствует верхняя полочка. Нет натяжной полочки. И карманов только один вон там сделаны. Все. Это по китайским меркам бюджетный вариант. Взял я ее в торговом центре Восток. Ну, бывшая барахолка, сейчас ее окультурили. Вот так-то получилось. За 3000 я взял палатку 2,15 на 2,15. Жилое помещение. Высотой в 1,70 м. Трехдуговую. С отличным тентом, с отличными характеристиками. Ну а далее сами думайте, где покупать. Конечно, не у всех есть возможность съездить, взять палатку. Ну, в конце концов, есть же интернет, есть друзья. Можно как-то все это порешать. Ну все, пишите комментарий.